Ще двох місяців залишилося до парламентських виборів на Україні, які ще будуть відбуватися за, ну можливо, вже застарілою системою. Але не тільки парламентська система у нас і виборча система потребує змін, а напевне, і весь устрій громадського життя і суспільного життя в Україні. От є на цю тему такі цікаві думки нашого виноградівського мешканця. Здрасті, уважаємо телезрителі. Я сегодня хочу предложить вам свою, свое видение, как изменить систему отношений власти с народом. Она довольно-таки простая, но мне кажется, она может быть эффективной. Попрошу мои предложения рассматривать со следующей позиции. Выгодно одному гражданину Украины, выгодно всем гражданам Украины, выгодно государству и невыгодно тем, кто нами управляет. Суть этой системы заключается в следующем. Мы должны внести всего шесть законов в наше законодательство и строго их выполнять. И после этого жизнь, возможно, у нас улучшится. Сейчас всех граждан Украины интересует два вопроса. Когда и чем закончится война, и когда мы будем жить лучше. Но когда и, кем, и когда и закончится война, это только одному Богу известно. А вот когда мы будем жить лучше, это только в наших руках. И вот моя система позволяет сделать так, чтобы спасение утопающих было делом рук самих утопающих. И еще одна пословица говорит, что если хочешь сделать дело хорошо, сделай его и сам. Итак, для того, чтобы перейти к анализу этой системы, давайте разберемся, как работает нынешняя система. Она работает следующим образом. Олигархи за свои деньги создают и содержат политические партии которым подчиняются политические, политические партии, им подчиняется бюрократический аппарат, а бюрократический аппарат собирает с народа все деньги. Спрашивается, зачем олигархам за свои деньги создавать, создавать политические партии? У этой партии есть три задачи. Первое – это забор, за которым прячется олигарх. В пример, все говорят, что виноват Янукович. Нет, виноват Ахметов. И сейчас, после этой революции олигархической, Власть от Ахметова перешла к Коломойскому. И теперь он управляет. Вторая задача партии – это рычаг управления. Звонил Ахмету Януковичу, тот выполнял все указания. Сейчас группа приват Коломойского звонит Тимошенко, и она пытается что-то там делать. Но у него не совсем получается. И третья задача партии, основная. Когда приходит партия к власти, бюджет страны у олигарха в кармане. И он возвращает деньги, затраченные на создание, содержание партии, и еще на этом зарабатывает. Задача бюрократического аппарата – собрать все деньги до копеечки и отправить их в центральный бюджет. Только в этом случае олигарху выходно, чтобы потом все это разворовывать. У нас соотношение 20% остается в селе, в городе, районе, собранных налогов, а 80% идет в центр. Теперь возникает вопрос, у нас большая масса бюрократов. Я проанализировал. Бюрократ с нижнего, от нижнего до среднего звена получает 1200 гривен и плюс надбавку за выслугу лет. Никого не выгонишь. Почему? А потому что олигархи умные люди. И они придумали, как дополнительную плату за верный труд, коррупция. Они сказали, политические партии, бюрократы, воруйте сколько можете. Вот вам всевозможные разрешения. Вот вам земля. Но если вы пойдете, мы вам накажем. Слегка так. Поэтому эта система, она не работает и ведет никуда. В этой системе где же народ? Один раз в пять лет, 12 часов, народу представляется право переизбрать власть. Но при этом олигархи позаботились о том, чтобы избирательные комиссии нам представили к выбору только тех людей, которые устраивают власть. Поэтому тупиковая ситуация. Эти выборы ничего не меняют. Что нам надо делать? Первое. Нам надо решить уравнение с тремя известными. Земля, деньги, власть равняется благосостоянию народа. В разных странах его решают по-разному. У нас вот таким образом. Ну и в принципе в остальных странах также. Так вот, начинаем с земли. Как сейчас земля у нас находится в каком положении? Область с областью, район с районом находится в стык-стык, и нет промежутков. А вот в районе дырявое одеяло. Село от города, и между ним большие расстояния ничейной земли. Поэтому президент лично назначает представителя районного совета, чтобы управлять дерьманом земли. Необходимо принять всего два закона. Да, и еще что такое земля? Земля от нее зависит вся наша жизнь. Потому что все, что на ней, нас кормит и одевает, все, что под ней, нас возит и обогревает. Поэтому первый закон звучит так: Земля в Украине принадлежит жителям сел, и все, что на ней и под ней, принадлежит жителям сел городов. И между землями сел городов не должно быть промежутков. А все объекты районной, областной, центральной власти находятся на территориях земель сел городов. И все налоги уплачиваются в бюджет села города. Я повторяю, все налоги. И распоряжение землей жителей селами городов проводится только на референдуме. Второй закон по земле, он звучит следующим образом. Земля в Украине бесплатно выдается по частной домовладении, продается в небольших количествах на референдумах бизнесменам, а основная земля находится в аренде у жителей сел-городов. И землю имеют право получать как жители этих сел-городов, так и иностранцы без разницы, да, и при этом э, севооборот только с разрешения местной власти, чтобы не три раза посолнычек и не получился земле асфальт. Анализируем эти два закона. Что в этом случае происходит? Первое, мы контролируем состояние земли. Ни один, ни одна фабрика и завод теперь не будут портить нашу землю. Только с нашего разрешения находится на этой земле. Второе. Земля не продается, она передается. И мы владеем, и наши дети, и наши внуки, и будут передавать дальше. И земля основной жизни нашей будет находиться все время в руках наших потомков. И мы будем передавать ее в хорошем состоянии, не как сейчас. Это по земле. Теперь переходим к деньгам. Сейчас деньги распределяются, как я говорил, 20% собранных налогов остаются в селе, в городе, а 80% идет в Киев. И уже оттуда мы выпрашиваем всевозможные субвенции. Проанализируем, какое положение в развитых странах с распределением бюджета. Федеративная республика Германии. 50 на 50. 50 в селе в городе на их землях, 50 в центр. Франция. 70 на 30. 70 находится в селе в городе, 30 идет в центр. В Соединенные Штаты не точно, но примерно 60 на 40. Так вот, я предлагаю взять французскую систему. Закон звучит следующим образом. Налоги в Украине уплачиваются только в бюджеты, повторяю, только в бюджеты сел-городов. И распределяются. 70% собранных налогов остается в бюджете села-города. 5% перечисляются из 30 оставшихся в район. 5 в область. И 20% отдаются президенту на содержание его администрации небольшой. Кабинета министров, парламента, ну и остальных там структур. При этом президент отвечает за внешнюю и внутреннюю политику и отвечает за безопасность страны. А остальные все проблемы мы решаем на местах. Здравоохранение, детские сады, школы, все бытовые услуги, пенсионеры. Поэтому и создается фонд «Район область». Это стабилизационный фонд в случае, если не будет хватать денег. Теперь переходим к основному Третьему самому проблемному закону ⁇ это отношение народа с властью. Перед ним мы должны решить две проблемы. Проблема первая ⁇ это партии. Что такое партии? Это общество единомышленников, людей объединенных одной идеей. 23 года показали, что у них одна идея. Говорят нам, что мы за вас, мы вам все сделаем, а при этом сами обогащаются. Поэтому и вторая проблема партии какая у нас есть. У нас есть народ, есть власть. Зачем нам промежуток? Зачем нам эта прокладка, оппозиция? Она все, она такая же, как и та власть, такие же воры, воры там собрались. Мы видим, что они меняются местами толку никакого. Но они постоянно будут проводить, подрывать спокойствие в Украине. Вы видите, одна революция прошла бескровно 2004 года, вторая уже с кровью. Третья вообще а позиция нас зальет морем крови. Поэтому предлагается закон следующий. Все партии Украины распустить и в дальнейшем не создавать условий для их создания. В этом случае мы решаем следующую проблему. У нас теперь никогда не может быть революций, потому что народ напрямую связан с властью. И нет тех возбудителей, которые будут эту власть провоцировать на какие-то кровавые действия. Теперь следующий закон, это уже пятый закон. Для того, чтобы на промежуточном этапе избавиться от коррупции и людей приучить к тому, чтобы они вели себя по-человечески, а самая большая проблема в жизни ⁇ это человек, потому что если у него нет никаких сдерживающих факторов, нет страха, он превращается в животное, он любит жить за счет других, убивать, уничтожать и так далее только страх и законы могут поставить ее в рамки соответствующие. Поэтому пятый закон звучит следующим образом. Все избираемые и назначаемые лица в государстве за умышленное нарушение Конституции законов коррупцию им определяется наказание как пожизненное заключение. Причем с отбыванием в колониях, расположенных вблизи свалок. Паранозируем этот закон. Да, еще уточнение небольшое к этому закону. При этом происходит полная конфискация имущества. Итак, смотрим, что дает нам этот закон. Людей, которых мы выбрали, которых назначили во власть, они теперь находятся под страхом чего? Если они умышленно нарушат Конституцию, законы и коррупцию, то они получат пожизненное заключение. Это раз. Второе. Что такое полная конфискация имущества? Я забыл уточнить. У всех живых родственников. То есть, живой родственник, если у него появился он без работы, у него есть дом, неизвестно откуда, то он конфисковывается, потому что он не может объяснить его происхождение. И здесь ему невыгодно. Теперь к чему приводит пожизненное заключение возле свалки. На свалках все наши заключенные находятся теперь в этих колониях и должны работать 8 часов по сбору мусора. При этом содержание в этой колонии происходит за их счет. Ему там разрешается вплоть до джакузи цветного телевизора, если он их заработал. Но для того, чтобы все это проходило без принуждения, и контроль там будет пониженный, за отказ работать и побег – смертная казнь. Это на первом этапе. И пересмотр их дела по нарушению через 20 лет. В дальнейшем, если общество, так сказать, исправится, то эту статью уже значение мы можем уменьшить там, до определенного низшего срока. Теперь что получается? Кроме того, что он уйдет из власти, он будет основную часть своей жизни находиться на свалке. И при этом все наши заключенные теперь будут, вместо того, чтобы сосать деньги из бюджета, будут добывать нам вторичное сырье со свалки и содержаться за свой счет. И мы выиграем, и народ выигрывает, и Бюджет страны выигрывает. Теперь переходим к основному, шестому закону. Закон об изменении избирательной системы. Вот здесь скроется основная наша проблема. Почему основная? Потому что пять лет, мы в течение 2 часов можем один раз в пять лет управлять властью, и то фиктивно. А мы должны управлять ей каждый год. Поэтому звучит, закон звучит э, в общем из следующих пунктов. Новая избирательная система. Это шестой закон. Первый пункт. Выборы в Украине проводятся только за государственный счет. Трата личных средств на выборы запрещена автоматически снятие с из избирательной кампании. Зачем этот пункт? Потому что у нас фактически покупают депутатские мандаты и потом пять лет пытаются возвращать деньги. И человек, который приходит во власть, заплатив деньги за эту власть, он пытается их вернуть, это естественно. Или то лицо, которое провели во власть, оно обязана тем, кто ее провел, должен выплачивать. А так он идет ничем не отягощенный. И тем более над ним стоит козырек такой, страх по жизни заключения, идентификация имущества. Теряется весь смысл жизни. Второй закон. Выборы проводятся всей власти один раз в пять лет. При этом у каждого идущего власть Пятилетняя программа расписана по годам. Первый год обещаю сделать, второй, третий. И каждый год проводится референдум по всей стране, по всем избираемым лицам. И кто не набирает 51% поддержки населения, тот уходит из власти раз и навсегда. Третий закон. Лица э, и Украины, избирающиеся во власть, не допускаются имеющие погашенную судимость или судимые лица, избирающие власть, от 18 и до бесконечности. Почему? Потому что, когда мы получаем 51% поддержки населения ежегодно, то человек может избираться всю свою жизнь, и люди его поддерживают. А если он не получает, то основной смысл, это вот я тут немножко сбился, это, смысл такой, что у каждого есть только один шанс. Если ты пришел во власть, и у тебя не получилось, второго шанса у тебя не будет. Четвертый момент. Вводятся фильтры входа из выхода из власти. Фильтр входа во власть и фильтр выхода из власти. Как эти фильтры работают? Фильтр первый. Я в дальнейшем расскажу, как работает эта система. Так вот, в первом фильтре к члену избирательной комиссии обращается любое лицо. Приходит и с заявлением, что хочет избираться от председателя местного совета до президента представляет паспорт, представляет свои какие-то учебные степени, если есть, и обязательно представляет декларации, написанные от руки от всех живых родственников, где написано недвижимое и движимое имущество, счета в банках, в ценных бумагах. Это все дело член избирательной комиссии размножает и отправляет в пять инстанций. Суд, прокуратуру, налоговую, милицию, СБУ. И в течение месяца все данные по этим декларациям проверяются, Этими инстанциями. Через месяц член избирательной комиссии сообщается, что может этот человек баллотироваться на эту должность или нет. В случае, если проходит через год референдум и человек, который был избран, уходит из власти, член избирательной комиссии опять его фамилию в эти пять станций. И в течение двух месяцев все эти инстанции, повторяю, суд, прокуратура, налоговая, милиция СБУ, проверяют, что он там подписывал и делал. И через два месяца он приходит в суд, и ему говорят: или ты идешь друг отбывать пожизненное заключение на свалке, или ты свободен. Теперь как эта система э, будет работать? На каждую должность должно избираться не менее пяти человек, и побеждает лицо, набравшее простое большинство голосов. Для того, чтобы не проводить выборы, остальные идут на скамейку запасных. Если через год не справился один, на его место приходит другой. Теперь, как эта вся система работает? Вся Украина разбивается на избирательные участки с количеством избирателей до 2000, чуть меньше, чуть больше. С детьми, стариками там будет до трех. Дальше. Это происходит, берем на примере любого, допустим, села. Если в селе 4000 избирателей, значит будет два избирательных участка. Если 2000 избирателей, значит будет один. Член избирательной комиссии избирается на 5 лет у него помощник. У него выделяются две комнаты. Избирается председатель местного совета со своей администрацией. У него тоже две комнаты. К ним пристегиваются два милиционера участковых, которые отвечают не за раскрытие, в первую очередь, а за недопущение правонарушения. Это первый этаж. На втором этаже амбулатория. Поликлиника дает двух терапевтов со своей, так сказать, лабораторией который отвечает, опять же, не за лечение, за лечение в том числе, а главное, недопущение. Вот такая у нас расход, расходы будут идти. Как в эта конструкция работает? Член избирательной комиссии имеет три задачи. Первое, он лично проводит выборы своим помощникам. Он лично проводит референдумы со своим помощником. И он собирает жалобы заявления от населения. Вот у него три задачи. Представитель местного Поселкового совета или этой территории. Он отвечает за дороги, освещение, все коммунальные сферы. Он отвечает за то, что, как тратятся деньги. У этого объединения 2000-го есть свой бюджет, соответственно. Но все направления и траты денег они э, только на референдуме. Остальных я сказал, как это делается. Теперь разберем члену, работу члена избирательной комиссии. Как он проводит выборы? У себя на копировальной машине он печатает списки, избирательные списки, ставит свою печать и списки раздает. Представьте, 2000 человек и два человека только занимаются этой работой. Это сложно. Поэтому выборы в Украине проходят два тура. Я забыл об этом сказать. Первый тур мы проводим от поселкового света до области. Второй тур – центральной власти. И выборная кампания проходит, вернее, избирательная кампания проходит 10 дней один раз и 10 дней второй раз. Бюллетени, члены избирательной комиссии, имеют право раздавать еще до начала избирательной кампании, чтобы находились не у людей. И потом они, соответственно, сдают эти бюллетени. Бюллетени голосование проходит открытым способом. Эти бюллетени после выборов лежат на видном месте, и любой человек может прийти и проверить результаты бюллетеней. И они хранятся в течение пяти лет до следующих выборов. Теперь референдумы. У членов избирательной комиссии на каждого избирателя находится обыкновенный стандартный лист бумаги из ватмана, расчерченный на линии на строчке. Вверху находится корешок, где написаны фамилия, имя, отчество и все остальные данные. Как проходит референдум? Приходит человек, выдается, дает свой паспорт члену избирательной комиссии, он и выдает ему лист, большой, стандартный, там 20 на 40, расчерченный на графы. И в каждой графе он записывает свое решение по референдуму. Таким способом мы можем проводить референдум каждый час во время дня и ночи, каждый день, каждый месяц, каждый год только за зарплату члена избирательной комиссии, которая будет выплачиваться один, один раз в месяц. Поэтому проблема с референдумами фактически они в Украине будут проходить практически бесплатно. И выборы в том числе. Потому что все он печатает сам, все один. И он знает, что если он что-то там подтасует, то у него по жизни заключение. Эта система дает нам возможность любые вопросы, как в стране, так в селе, в городе, решать мгновенно. И в законе очередном избирательно записать, что никто не имеет права самолично принимать решения, связанные с жизнью села, города, района, области и государства. Только на референдумах. Теперь, если мы эту систему применим, то на выходе мы получим следующее земля самая ценная будет находиться в нашей власти, и мы ее будем передавать по наследству. Следующие деньги у нас будут. На первое время будет нам сложно, потому что пенсионеры тоже будут в бюджете села города. Но это мы как-нибудь сможем решить. Дальше. Теперь все земли наши, и мы будем предлагать инвестиционные проекты. Мы будем сами предлагать тем, кто хочет прийти к нам с деньгами, какую ставить зарплату, сколько нам необходимо рабочих мест, и как нам внимательно использовать наши имеющиеся богатства. Если кто-то скажет, что в Закарпатии мы, у нас ничего нет, кроме леса и гор, он не прав. У нас 510 неразработанных курортных мест. Если каждое курортное место иметь в месяц по 500 отдыхающих, то на каждого отдыхающего нам необходимо по два человека обслуживающего персонала. При условии, что в Закарпатии миллион двести пятьдесят тысяч населения – а отдыхающих будет 250 тысяч, то обслуживающий персонал на 500 тысяч населения. Нам еще его не хватит для того, чтобы обслужить все это. И у нас будет абсолютно чистая зона, курортная, и мы неплохо проживем. Я уже не говорю о остальных э, районах Украины, где больше и полезных ископаемых, где больше и земель и так далее. Так что от расположения мест в Украине в каждой области не имеет значения. Главное правильно ее использовать. На выходе мы получим, что буквально в короткое время своими силами мы можем поднять благосостояние. И тем самым увеличить благосостояние как работающего, а за счет работающего пенсионера. Если эта идея по изменению системы отношений власти с народом кому-то понравится и меня поддержит, то это сделать практически несложно. Реально. Мы уже собирали там большие майданы и прочие. Но эти Майданы приходили к тому, что кричали, кричали, били себя в грудь, а потом выскакивали эти, как черты с табакерки, политики, и говорили, выберите нас, и мы найдем хорошую жизнь. Выбираем, а все опять без толку. Почему? Потому что систему, систему надо менять. А теперь это делается просто. Я скажу, конечно, очень, может быть, такие крамольные вещи. Но окружаем Верховную Раду, заставляем ее принять шесть законов. После этого Верховная Рада распускается, потому что там политические партии все расходятся по углам и готовятся к новым выборам. Спикера несем президенту, президент подписывает законы, и все они разбегаются. И после этого мы проводим выборы по новой системе, и уже власть переходит от олигархов к нам. Потому что, лишив главного рычага управления олигархов партии, если мы распустим, то олигархи уже не смогут нами управлять и делать с нас, что хотят. Вот такое мои предложение. Такі нестандартні міркування, нестандартні пропозиції, нестандартні ідеї, які я думаю кожного із наших глядачів і слухачів заставлять задуматися, а може і долучитися до цієї ну, може, такої оригінальної справи.